Решетка — голос, который тронул сердце. Вечернее солнце медленно опускалось за горизонт, окрашивая небо над городом в нежные оттенки розового и золотого. В большом концертном зале царила необычная атмосфера, смесь волнения, любопытства и едва скрываемого скептицизма. Сегодня был день записи нового сезона популярного шоу талантов, и зрители в зале ожидали очередных ярких выступлений. За кулисами, в тихом коридоре, на простом деревянном стуле сидела пожилая женщина. Ее звали Вера Николаевна. Ей было 72 года, и ее лицо хранило следы прожитых лет, тонкие морщинки у глаз, седые волосы, аккуратно убранные в скромную прическу. На ней было простое, но опрятное платье темно-синего цвета. Руки, покоившиеся на коленях, слегка подрагивали. Вера Николаевна не планировала оказаться здесь. Все произошло случайно, почти комично. 3 недели назад ее внук Алеша, студент университета, поспорил со своими друзьями. Они смеялись, говоря, что на шоу талантов могут пройти только молодые и эффектные участники. Алеша, защищая свою бабушку, сказал, что она поет лучше многих профессионалов. Друзья рассмеялись еще громче и предложили ему доказать это, подать заявку на шоу от имени Веры Николаевны. Они думали, что это будет просто шуткой. Никто не ожидал, что заявку одобрят. Когда Вера Николаевна узнала об этом, она была потрясена. Последний раз она пела на публике более 40 лет назад, когда была молодой девушкой с мечтами о сцене. Тогда жизнь повернулась иначе: замужество, рождение детей, работа на фабрике, затем выход на пенсию. Музыка осталась лишь тихим воспоминанием, песней, которую она напевала внукам перед сном. Но когда она увидела радость в глазах Алеши, его веру в нее, она не смогла отказать. И вот теперь она здесь, за кулисами огромного зала, где тысячи людей ждут, чтобы увидеть ее выступление. В зале начался очередной номер. Молодая девушка в ярком костюме танцевала современный танец под громкую музыку. Публика аплодировала. Жюри, 3 известных музыкантов и продюсеров, делали пометки в своих блокнотах, обмениваясь короткими репликами. Следующая участница — Вера Николаевна Соколова, 72 года, объявил ведущий, взглянув в свои бумаги. В его голосе прозвучали нотки удивления и легкой иронии. В зале послышался приглушенный смех. Кто-то из зрителей прошептал достаточно громко: «Это что, розыгрыш?» Один из членов жюри, молодой продюсер в модном костюме, усмехнулся и наклонился к своей коллеге. Интересно, что она будет исполнять народную песню. Вера Николаевна услышала, как ее имя объявили. Сердце забилось чаще. Она медленно поднялась со стула, разгладила платье и направилась к выходу на сцену. Каждый шаг давался с трудом, не из-за возраста, а из-за волнения, которое накатывало волнами. Когда она вышла на сцену, яркий свет прожекторов ослепил ее на мгновение. Постепенно глаза привыкли, и она увидела огромный зал, заполненный людьми. Тишина была почти осязаемой. Некоторые зрители переглядывались с улыбками, ожидая чего-то комичного. Ведущий подошел к ней с микрофоном. «Вера Николаевна, расскажите нам о себе. Почему вы решили прийти на наше шоу?» Она взяла микрофон дрожащими руками. Голос ее был тихим, но ясным. «Я всю жизнь мечтала петь. Когда мне было 20, я готовилась к прослушиванию в консерваторию. Но жизнь распорядилась иначе. Я вышла замуж, родила детей, работала. Музыка стала просто воспоминанием. Мой внук верит в меня, и я здесь благодаря ему». В зале наступила тишина. Несколько человек перестали улыбаться. В ее словах звучала такая искренность, что даже скептики почувствовали что-то необычное. «Что вы будете исполнять?» — спросил ведущий. «Я спою арию из оперы Пуччини «Джанни Скики» «О миа бэбина Киро», — ответила она. Эту песню я готовила для того прослушивания 50 лет назад. Продюсер в жюри поднял брови. Опера. Сложная, требующая настоящего мастерства. Это было неожиданно. Вера Николаевна прошла к центру сцены. Оркестр начал вступление, нежные, трогательные ноты заполнили зал.
Она закрыла глаза, сделала глубокий вдох. И запела. Первые ноты вылетели из ее груди чистыми, как хрустальный звон. Голос был не таким сильным, как в молодости, но в нем была глубина, зрелость, прожитая жизнь. Каждая нота несла в себе годы невысказанной тоски, потерянных возможностей, но также и любовь, надежду, достоинство. «О миа бэби накиро, ми пачи, Белла, Белла». Зал замер. Смех исчез. Скептические улыбки растаяли, как снег под весенним солнцем. Люди слушали, затаив дыхание. Некоторые зрители почувствовали, как у них навернулись слезы. Члены жюри перестали делать заметки. Они просто слушали. Продюсер, который минуту назад усмехался, сидел с широко открытыми глазами. Женщина рядом с ним прижала руку к сердцу. Голос Веры Николаевны наполнял пространство, рассказывая историю без слов, историю жертвы, любви, несбывшихся мечтаний и неожиданного возрождения. Это было больше, чем просто пение. Это была сама жизнь, выраженная в музыке. Когда последняя нота замерла в воздухе, повисла пауза. 1 секунда. 2. 3. А затем зал взорвался аплодисментами. Люди вскочили с мест. Кто-то плакал открыто. Кто-то кричал «Браво!». Аплодисменты не стихали, накатывая волнами. Вера Николаевна открыла глаза. Слезы текли по ее щекам, но на лице сияла улыбка, улыбка человека, который наконец-то сделал то, о чем мечтал всю жизнь. Все 3 члена жюри нажали на свои кнопки, 3 ярких зеленых света загорелись одновременно. Безоговорочное «да». Продюсер встал, все еще аплодируя. «Вера Николаевна, я пришел сюда сегодня, думая, что видел все. Но вы напомнили мне, почему я вообще занимаюсь музыкой. Талант не имеет возраста. Ваш голос, ваша история — это то, что мы все должны услышать. Спасибо вам». Когда Вера Николаевна спускалась со сцены, ее встретил Алеша. Он обнял бабушку крепко, и оба плакали от счастья. «Я всегда знал, бабуля», — прошептал он. «Всегда верил в тебя». Той ночью видеовыступление Веры Николаевны облетело интернет. Миллионы людей смотрели его, делились им, писали комментарии. Люди со всего мира писали о том, как ее голос тронул их сердце, как она напомнила им, что никогда не поздно следовать своим мечтам. Через несколько месяцев Вера Николаевна дала несколько концертов в небольших залах. Она не стала суперзвездой и не стремилась к этому. Но она наконец-то получила возможность делать то, что любила, делиться своим даром с миром. А самое главное, она доказала самой себе, что мечты не умирают. Они просто ждут своего часа, иногда 50 лет, чтобы однажды расцвести с новой силой. И когда она пела теперь, в ее голосе звучала не только музыка. Звучала сама жизнь, со всеми ее радостями, печалями и неожиданными, прекрасными возможностями.